Снежок скрипит, морозит понемногу, и дымкой серебрится пыль снегов. Вином закат разлился на дорогу, а жаль, вот бы попробовать его. Скрипит снежок, заснеженные ели, вонзившиеся ввыси, выстроились в ряд. Дай волю им, наверное, взлетели, но что-то держит. Нет, не улетят, не улечу и я, пока шагаю, пока там наверху не решено, пока за поворотом я-то знаю. Горит, горит заветное окно.